Привет, братва! Недавно я был на войне с ходилки-бродилки, и у меня для вас плохие новости. И в скором времени, кажется, я умру. Но зато ходилки-бродилки в тюрьме, и он записал извинения, которые будут в конце этого видео. Я относился к вам с уважением. Вы были крутые земляки. Вот это видеообращение, прощайте. Здравствуйте, жители Земли! Я хочу извиниться перед вами. Меня истребил пачка огурцов и храпелки. Сейчас я в тюрьме, простите меня, пожалуйста. А еще вы можете скинуть денег по ссылке в описании на лечение храпелки. На прощайте.